Вкусный ветер в твоих волосах мне напомнил мои путешествия. Ты пришла в мою жизнь, победила мой страх, принесла с собой все происшествия. Обнимаешь меня, стоишь на носках, очень нежная, жутко смелая. Я держу тебя крепко, в уютных руках, образуя единое целое. Для нас нет больше стран, городов и людей, и плевать нам на всякие мнения. Я держу в голове миллионы идей, как улучшить твое настроение. Улыбнись, и я сразу почувствую радость внутри. А от улыбок твоих я зависимый. Если хочешь молчать, обними и молчи. Я влюблен в твою женскую искренность. Как же так? Где ты раньше была? На кого ты меня тут оставила? Я ходил по земле. Я искал столько лет. Я писал, нарушая все правила. Тишина твоих глаз, теплота твоих рук и мурашки счастья запрыгали. Если веришь в любовь, то ты точно поймешь, что за чувство однажды